Алле. Алло, добрый день. Воробьев Алексей Сергеевич, я правильно попал? что нужно. Ой, имя у вас, конечно, врагу не пожелаешь. <с <с What? Это Иван Олегович, помощник главного бухгалтера Голышева Елена Александровна. У вас есть минутка? И что вы хотели? А, так, вы сейчас на рабочем месте или нет? Вы у нас, получается, водитель второй смены, правильно? Ну да. Так, в прошлом месяце вы получили зарплату 24 тысячи 21 рубль. 250 долларов да? 24 тысячи 21 рубль. Я вот по таблице смотрю. Да. Вот, звоню вам предупредить. Смотрите, у нас руководство приняло решение о поддержании зарплаты части денег на нужды СВО. Там сумма небольшая, буквально 12%. А кто бы мне ее поднял зарплату? А кто бы мне ее поднял, зарплату? Мне тоже копейки нужны. Как будто я великие деньги получаю, меня еще и Ну, у вас 24 тысячи, это маленькая вот. зарплата, что ли? Можно и ты трошки. А что, это большая зарплата? Ну, это достойная зарплата. Вы же пошли достойная, на работу, да? правильно? Ну, вот проживите вот на эту зарплату, если блядь, у меня 7 человек. У меня зарплата 89, Но я тоже буду платить 12%. Вот у вас 89, это в вот два раза больше, чем моя.